популярным видео на моем канале является айсберг по первой части Hello Neighbor, который превзошел все другие видео с айсбергами по этой игре. Несмотря на то, что мое видео с айсбергом было кривым в плане монтажа и голоса, конечно же, вам оно все равно понравилось. Наверное, из-за того, что в нем было больше информации по игре. Но я сделал айсберг только по первой части, а сейчас вы увидите айсберг по второй части Hello Neighbor. Информации там не меньше, может даже больше. И всем hello, с вами Алексей Че, и сегодня мы разберем айсберг по Hello Neighbor 2. Присаживайтесь поудобнее, ведь будет интересно. Верхушка айсберга. Новый стиль. С выходом новой игры во вселенной соседа, Hello Guest, изменился и стиль вселенной. Он так и остался мультяшным, но текстуры предметов улучшились и стали более приятны глазу. DLC. У второй части есть 3 DLC, а именно Back to School, Late Fees и Helicopter. В Back to School вы должны разгадать тайну какого-то фига школы. Мешать нам в этом будет уборщик. В Late Fees мы уже должны пробраться в библиотеку, а против нас библиотекарша. И Helicopter, которая даже и не DLC, а скорее просто дополнение в виде дрона с камер и крюком. Эти DLC были сделаны студией разработчиков Steel Studios. Hello Neighbor Battlegrounds. Изначальный Hello Neighbor Online, к которому присоединятся хологрифы и сделают Secret Neighbor, к которому они и будут в дальнейшем выпускать обновления. Книги. Каждая франшиза должна иметь хотя бы одну книгу. Сосед не стал исключением, и у него насчитывается 7 новелл, 2 графических романа, артбук и путеводитель. По поводу их каноничности, как всегда, непонятно. Hello Guest. Это игра, в которой вы играете за охранника парка Золотое Яблоко, за Квентина или Беатрикс. В ней вы должны проникнуть за границу парка до конца смены, не дать вандалам разрушить парк и не попасться гостю. Гость. Это человек или существо, прячущее свой облик за костюмом ворона. Он может являться одним из стражей леса, которые упоминаются в новеллах и мультсериале. Никита говорил, что когда он создавал гостя, он вдохновлялся костюмами на Хэллоуин викторианской эпохи. Мелководье. Парк Золотое Яблоко. Это парк аттракционов, спланированный по чертежам соседа. Парк располагался в лесу недалеко от города и метеостанции, а свое название он получил от бренда конфет «Золотое яблоко». Но после инцидента в парке, парк становится заброшенным, а компания закрывается. Шляпник. Это человек, который все время следит за главными героями. Его можно встретить в Привет Гость, Привет Сосед 2, Альфа 1 и 1.5 и в 9 патче Привет Сосед 2. Самое главное, что мы до сих пор не знаем о нем чего-то большего. Yuri Gas Studios. Студия, которая является слиянием двух других. Dynamic Pixels и Хологрифы. Их студия находится в Нидерландах, в Хилверсуме. Игрушки и Лего. Tiny Build совместно с другими компаниями стали производить мерч и различные товары по их игре, по типу плюшевых игрушек, фигурок и конструкторов. Статуя гостя. В парке Золотое Яблоко располагалась статуя гостя, которая меняла свой размер и свое местоположение. В прототипе Привет Гость ее можно заметить на аттракционе за спинами картонных людей. Манекены Дианы и Мии Питерсон. В концовке 9 патча Привет Сосед 2 из подземного храма к Квентину подходят манекены в одежде жены и дочки соседа. Они обнимают Квентина и затем возвращаются на свои места. Пропавшие дети. Эти дети первый раз появляются в Альфе 1.5. По сюжету дети на Хэллоуин пришли в дом гостя, чтобы получить конфет, но гость похищает неугодных ему гостей и садит их на чердак. В концовке Альфы на чердаке есть только 2 фальшивых ребенка, а ребенок в костюме гостя сидит за железной дверью. Также костюм маленького гостя появляется в первой Альфе Hello Neighbor 2, а один из детей появляется в музее Hello Neighbor 2. Вандалы. Это персонажи из Hello Guest, которые разрушают парк. Они носят маски и темно-зеленую куртку. В Альфе 1 второй части можно найти их маску, но больше разработчики их не упоминали. Дно айсберга. Демо. Демо Hello Neighbor 2 стала одной из самых кривых версий соседа, которая вдобавок содержала мистику. Концепт-арты. У второй части концепт-арты в основном были связаны с гостем или же с домами. Ну а на одном из них гость держится за рычаг переключения железнодорожной ветки. Сам арт выглядит как какой-то сон. Кофейня.
Это вырезанная локация из Hello Neighbor 2 в виде 2-3-этажного здания, в котором, скорее всего, на нас должен был охотиться Лесли, потому что именно его все время изображают с кофе. Неиспользуемые анимации персонажей. Большинство этих анимаций не попало в игру по причине того, что разработчики не знали, как их использовать, или создавали для трейлеров и тизеров. Проект «Маяк». Это метеостанция, которая изучает необычные погодные явления города, основанная родителями соседа. Это здание основано на реальном прототипе. Рядом с Воронежским аэропортом находится заброшенная метеостанция с таким же огромным глазом. Фермер. Это вырезанный персонаж, который, скорее всего, должен был появляться в сарае, куда врезался Квентин. Шторм. На одном из сайтов Hello Neighbor 2 можно найти газету о шторме, из-за которого 3 детей заблудились в лесу. Не уточняется, какого года газета, но в ней говорится о молодом Ките Нильсоне, который спас девочку по имени Герда. Это может подтвердить теорию, связанную с мультсериалом, что после драки на метеостанции дети потерялись в лесу, а тогда еще молодой Кит нашел тогда еще маленькую Герду. Пропавший журналист. На том же сайте есть газета о пропавшем журналисте. Есть теория, что этим журналистом может быть человек с объявления о пропаже и Норманом Дарби. Норман — это персонаж из книги, который работал в Знамени Вороньих ручьев. Кстати, в конце 2022 года зарубежным ютуберам отправили посылки, где был архив новостей из редакции Знамени Вороньих ручьев. Некоторые буквы в тексте были выделены, и из них получилась фраза «он подобрался к ним слишком близко». Возможно, он близко подобрался к истине о защитниках леса, поэтому они его и убили. Люси И. Это девочка, которая погибла в парке аттракционов, когда ей было всего 7. Она каталась на аттракционе «Гнилой огрызок», но из-за его неисправности погибла. Темные воды. Брат соседа. Франклин Питерсон является братом соседа, который появляется во 2-м сезоне мультсериала, где защищает соседа от хулиганов, а позже по их вине падает в яму и умирает. Беатрикс пропала. В 9-м патче можно найти объявление о ее пропаже. В газете ее брат говорит, что она потерялась, когда они играли в прятки. Судя по фото из газеты и тому, что она играла в прятки, эта газета устарела, ведь мы знаем, что у нее есть взрослая модель. Защитники леса. Это общество людей, которые регулируют погоду города с помощью аппарата управления погодой. Они приносят в жертву жителей города, чтобы сделать свою жизнь лучше. Коллаборация с MrBeast. Разработчики во время выхода Hello Neighbor 2 решили прорекламировать свою игру в него. К видео был построен дом соседа, на который падали метеориты, а во время метеоритного дождя Джимми рассказывал о Hello Neighbor 2. Не доверяй никому! Даже Нолану! Лесли. Он оказался в этом айсберге только потому, что в игре его можно призвать такой вот командой. У него недоделан искусственный интеллект, но он использует анимации соседа и может вас поймать. При этом игра вылетит. Betrayal at Mansion. Это игра, которая стала прообразом для Secret Neighbor, и разработчики этой игры позже присоединились к Air Guest Studios. Да, это хологрифы. Hello Guest Prototype. Это ранняя версия «Привет, гостя», которую можно было получить, если разгадать шифр. Игра была пустой и недоделанной. Вырезанная концовка. В файлах игры «Привет, гость» нашли вырезанную концовку, где человек в шляпе крадет Квентина, а затем на него нападает гость. Квентин пытается сбежать, но гость его ловит и все. Бездна. Неизвестный. Это человек, который ударил Квентина в концовке Hello Neighbor 2. Также есть теория, что неизвестный – это человек с объявления о пропаже. Сайт VCN4TV. Это сайт, который публиковал новости про Вороньи ручьи. Чтобы на него зайти, нужно ввести вот такой вот код. Лжесосед. Это человек в одежде и маске соседа, которого вырезали из Hello Neighbor 2. Была теория, что лжесосед – это человек в шляпе, но сейчас, к сожалению, ее никто не подтвердит, не опровергнет. The Crow. Это скрытое видео на канале Tiny Build. На этом видео происходило вакханалия, связанная с воронами и защитниками леса. Альфа 2. После Альфа 1.5 должна была выйти Альфа 2. Она использовалась в основном для трейлеров Hello Neighbor 2. В ней сосед обитал в неизвестном нам здании. В ней также были полицейские, вандалы и человек в шляпе. Конфеты.
В Альфе 1.5, после того, как игрок проник на чердак, его целью является найти конфеты, которые разбросаны по всему городу. Но самое важное, что они означают. Например, одна из конфет своей упаковкой отсылает к Бермудскому треугольнику, а другая отсылает на случай на острове Фланан. В 1900 году там пропали 3 смотрителя. Остальные конфеты также отсылают на другие странные происшествия. Тестовые карты. В файлах игры можно найти кучу тестовых карт. На одной из них вы попадаете в дом без текстур, где вместе с вами оказывается гость. Но есть просто карты с недоделанными домами, или которые могли вырезать. Вырезанная анимация лжесоседа. В файлах игры можно было найти вырезанную анимацию лжесоседа. Квентин подходит к лжесоседу, но тот уходит. Квентин идет за ним, а позже лжесосед его фотографирует. Молодец, нашел. Это надпись на русском от разработчиков Secret Neighbor. Если вы проберетесь за секретную дверь с помощью бага, то вы найдете ее. Рельех. Общество Тевишей. Тевиши — это люди, которые основали завод «Золотое яблоко». Их семья профинансировала проект «Маяк» в 1960-х годах. Частью их семьи был Марвин Тевиш, который был участником «Защитников леса». В конце книги «Мастер кроссвордов» он был арестован. Дети из газеты. В Hello Engineer на одной из газет можно заметить объявление о пропаже еще 4 детей, о которых ничего не известно. Катастрофа в Рейвенбрукс. Это один из графических романов, где во время наводнения города сосед пытался успокоить гостя, который может менять свой облик, выдавать себя за других людей. Что-то подобное было в «Привет, сосед VR». ARG Secret Neighbor. 20 декабря 2019 года, после рождественского обновления в Secret Neighbor, в комнате соседа появилось сообщение. Этот код использовался для доступа к секретному веб-сайту, с которого можно было скачать файл. Файл был защищен паролем, который можно было получить, активировав события на маяке. А 5 января 2020 года Greenhouse 13 использовал подсказки Никиты. Подсказки указывали на то, как нужно было собирать коды, и конечный результат выглядел так. Этот файл содержал прототип Hello Guest. Шнабель Перхтин. Это пугающие человекоподобные существа с клювообразными лицами. Они приходят в определенное время к людям, чтобы проверить, убрались ли они или нет. Если человек не убрался в своем доме, они вскрывали его живот и наполняли его неубранными вещами. Это существо из австрийского фольклора, которое очень напоминает гостя, который во всем от них отличается. На этом и подошел к концу айсберг по Hello Neighbor 2. Если вам понравился айсберг, то поставьте видео лайк и подпишитесь на канал. Хочу сказать спасибо Реджи за то, что принял участие в айсберге. Вы можете перейти на его канал по ссылке в описании. К слову, там вы можете перейти на соцсети канала и также поддержать меня донатом. Ну и всем спасибо за просмотр и goodbye.